Яки вже до нас завітав. Вони тут з Кристиною вже трошки почали обговорення. Я краєм вухом підслуховував. Чесно, чесно визнаю. Добрий вечір. Дуже дякуємо, що завітали і знайшли час в такий. Ну зараз Так, да, Денис Казанський, він є блогером. Сам він із Донецька, та й вже давно. Я так розумію, мешкає в Києві. Це це очевидно, що там є небезпечно. Ну, говорили ми насправді про те, що очікувати далі. Тобто, оцей от наступ, це залякування, та чи слід очікувати того повномасштабного вторгнення, який пообіцяв сьогодні своїм адептам самопроголошений лідер ДНР Олександр Захарченко. Ну, він обіцяли їм как би бы, наступати, що да, mm -hmm. наступати на наступати. Насправді... Деле... Я думаю, что все это является очередной как бы, ступенькой да, в развитии вот этого давления, шантажа России на Украину, чтобы вынудить Украину, опять же, отказаться от выбранного прозападного курса, как бы, чтобы сломить украинский народ, ну, общество, да, если это не так пафосно, да, украинское правительство, и надавить его, садить за стол переговоров, опять на своих каких-то выгодных условиях. То есть, в принципе, то, что мы видим, это просто шантаж. Ну, это классический терроризм. Если вот, что mm -hmm. такое терроризм? Террор это же ну, ужас, запугивание. То есть террористы убивают какое-то количество людей с целью посеять хаос, ужас и вынудить правительство что-то сделать. Да? То есть, например, там, ну, исламисты там требуют перехода там, к исламским традициям, да, и так далее. Там, например, в данном случае от правительства Украины требует занять пророссийский курс. И это тоже терроризм в этом случае. То есть, как бы это тоже по сути является просто запугиванием, потому что вот каждый день мы видим убийство людей, вчера было убийство в Донецке, очень страшное, да, сегодня еще более страшное убийство в Мариуполе, еще больше людей погибло, до этого была волна ваха. То есть, по сути, Украину, ну, грубо говоря, кошмарят, то есть это ну, методы, там, опять же, довольно старые, проверенные, mm -hmm. методы, которые использовали и бандиты в 90-х, когда кошмарили бизнесменов, вынуждая их переписать какую-то долю в бизнесе, да, там платить деньги и так далее, то есть сейчас Украина тоже кошмар. Безусловно, если бы Россия имела цель наступать, захватывать и так далее, то здесь бы было гораздо больше российских войск, здесь бы было гораздо больше российской техники. То есть уже еще после Лавайска, когда украинская армия была абсолютно деморализована, она отступала в беспорядке из Лавайска, безусловно, еще тогда бы был совершен какой-то рывок и вышли бы на границы Донецкой области, я думаю, тогда бы это смогли сделать. То есть, очевидно, такая цель не стоит. То есть, мы видим на самом деле, вот, ну, вот сейчас хаос, ужас, да, такие вот в новостях мы все время смотрим, жертвы, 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 трупы, кровь но если вот сейчас как бы от этого абстрагироваться и просто посмотреть на конкретные результаты, то ну, на фронтах движения как такового нет. То есть, ну захватили там террористы эти там сепаратисты аэропорт, да, там продвинулись, там точнее даже и то не полностью. Ну там тревают боевики. Да, но, но вот за неделю, Тут неделя думает, прошла, думает. но, но mm -hmm. динамики какой то как ну, в ну Вы помните, mm -hmm. что там за неделю насколько они там взяли в котлы, разгромили, там прошли? Сейчас этого нет. То есть там ну «Красный партизан там опять же он был поделен на два трасса и там одну часть контролировали сепаратисты другую украинцы то есть ну сейчас они захватили там полностью этот поселок который теперь они там обе его стороны контролируют но какого-то прорыва там прохода нет да то есть есть просто такое бодание это похоже вот ну как примеры да там с Первой мировой там верденская мясорубка когда просто mm -hmm. фронт не движется а с обеих сторон большие жертвы значительные сейчас mm -hmm. происходит то же самое причем это происходит в расчете на то, что как бы, ну, с Украиной жертвы воспринимаются гораздо болезненнее. Да? То есть мы очень переживаем для нас гибель наших солдат, наших военных, наших э, мирных жителей. Да? Это очень большой стресс для всех, это очень большой, большое горе. А с той стороны, как бы мы не видим, они, вы же видите, они скрывают данные о потерях, то есть нет никаких данных, они не афишируют их, то есть они не показывают это, и тем более, ну там воюют как бы такой контингент, который на самом деле никому не жалко. То есть, ну и в России вообще отношение к людям другое, то есть там люди расходный материал, там запросто, там, а, 10 тысяч погибло, ну и бог с ним, зато там мы присоединили там Чечню себе, например, да, как это было, то есть, или там, там по-другому люди относятся, в принципе, к людям, да, то есть там нормальными считаются, там, репрессии, да, что там 10 миллионов человек там умерло от голода, да, бог с ним, зато у нас там атомная бомба появилась, там, или мы там построили завод какой-то большой. А то есть для України смерть людей та огромна трагедія, і поэтому то знає та то б'ють как би бы, ну по слабому місту. Ну і так, от на підтвердження ваших слів, вже є з'яви тристоронньої контактної групи, яка пропонує представникам так званої ДНР та ЛНР, які підписали та да, домовленості в мінську провести термінову зустріч. Ідеться повідомлення про те, що тристороння контактна група наполягає на тому, що бойові дії у східній Україні, що тривають, мають бути негайно зупинені. і Всі учасники, які підписали документи у мінську, мають зустрітися на прямих переговорах якомога швидше, але не пізніше початку. Наступного тижня, тобто, це має відбутися за їхніми пропозиціями завтра або у понеділок. І що що саме вони вимагатимуть? Що саме на ну, вашу думку это, там може это, это бути? це хто говорить? Це говорить українська сторона, да, так, ж ну, вита від по суті обращатися ЛНР, ДНР ну весь как бы, цивілізований мир при этом. Ну, вам же вже якби как бы, Захарченко, да, нам всім объяснил, що он його устраивает, то есть, якби пак що нас не закашмарі. Да? Mm -hmm. Это... Я перепрошую, поки ви почали вже да. про це говорити. Тут просто є відео заява Захарченка про те, що м -м, він безпосередньо лідер так званої Донецької народної республіки на відео каже, що ми наступ наступаємо на Маріуполь. Ми маємо зараз це показати для того, щоб зафіксувати сам факт того. Я поясню, чому. Зараз подивимося, потім пояснимо, чому. Я скажу слідуше. Сьогодні началось наступлення на Маріуполь. За Захарченко колотки, тільки та. так. так воно, у нас було. титр був довший насправді, ніж саме відео, але Захарченко в прямому ефірі, Russia Today, Раптлі, говорить, що ми почали наступ на Маріуполь. Я поясню, чому ми це показували, тому що ми повинні були це зафіксувати, оскільки і Тартас, от фактично. Сколько Ну, несколько минут тому пишет, что Захарченко говорит, что ополченцы не собираются штурмовать Мариуполь. То есть, тут что-то непонятное. Но, Вибачьте, за такую, ну, просто за лекцию. На самом выводить? деле, все предельно понятно. То есть, во-первых, начнем с того, что и Захарченко, и боевики, и там уже и в России, и в Москве, очень много всего, чего говорили, да, за это время. То есть, они говорили, что они Одессу захватят, там, до Приднестровья. Они говорили, что они на Киев пойдут. Они говорили, что они там значит, подписывают какие-то договора в Минске, потом они их объявили, что они их не подписывали там, и так далее. То есть мы видим постоянно, что говорят все, все разное. Да? Поэтому то есть происходит все то же самое. То есть какой-то попытки напугать, да, то есть вот абсолютно гопнический такой стиль да, работы. То есть сказал, да, а ты слышал, что я сказал? Ну, ну в таком духе буквально, да, то есть если так переводить на абсолютно значит, такие человеческие низовые отношения, то есть в таком духе. И поэтому на самом-то деле, то есть вполне возможно, что сейчас уже поступили другие директивы, да? потому что ТАСС это все-таки государственное агентство России. То есть, и в России это решают на самом деле, там, есть наступление или нет наступления. Понятно, что без российской поддержки ну, все это смешно. Да, Захарченко, Плот и другие там. А значит, донецкие маргиналы не способны самостоятельно никакого наступления провести. Поэтому если сказали, значит, в России из Москвы дали отмашку, что наступать не надо, соответственно, и сейчас будут все говорить, что никто не наступал. Но по поводу того, что говорил, не говорил, ну, у нас и Путин сначала говорил, что нет вежливых людей в Крыму, это какие-то, значит, местные самообороны из военторга, угу. а потом он сказал, что были, что мы помогали Крыму. То есть, не нужно относиться серьезно и брать на веру все слова, которые сходят с той стороны. Потому что оттуда, по сути, идет просто поток какого-то раскачивания. То есть там есть, ну, то, что я вижу, это игра злой полицейский, добрый полицейский. То есть мы наступаем, мы не наступаем. Мы не хотим перемирия, мы будем подписывать перемирие. Мы будем, не будем брать пленных, как сегодня сказал Захарченко, потом мы будем брать пленных и будем их обменивать. То есть постоянные качели, это абсолютно такая, ну, гопническая манера, да, вот от такая мелкого криминала, да, вот такого общения, то есть запугивание лоха, да, то есть там убеждены, искренне убеждены, что в Украине, там, украинское правительство, там, вообще киевская, да, вся эта власть, что это лохи, да, вот они смотрят на этого щедушного Яценюка в очках, на Порошенко, и они убеждены, что они крутые пацаны, там, в Донецке, там, или в Москве, в Питере, а у нас лохи. И соответственным образом они себя ведут. А звідки ну от і чи підтверджує ви так само інформацію про те, що нібито в Донецьку пропонують людям, які вступають у лави бойовиків, так зарплату близько 7 тисяч гривень? От якщо це правда, то, то навіщо Росії витрачати ці гроші? Тому що очевидно, що ну мало що що це не є гроші республіки? Так? Тому що звідки б вони взялися? Ну, як же Це, от, опять же, очевидно, тому що потрібно все та всі все провокації, всі давлення же за чого то И ну, попробуй, возьми, набери бесплатно людей, то есть они же разбегутся, ну, нужно же чем-то заинтересовать. Это как раз очень показательный момент, то, что воюют-то наемники. Если бы не было этих зарплат, ведь на самом деле, ну, мы, мы это факт, да, то есть мы знаем точно, что mm -hmm. там платят, потому что я лично знаю, что вообще у меня есть запись, где и по Луганскому радио объявляли, mm -hmm. конкретно называли вот эти суммы, то есть сколько, ну, как они называют, довольствие, да. Так сколько эта сумма, скажите? Ну, до 8 тысяч гривен, там зависит от, раз, от, там есть военнослужащие, ну, рядовой, офицер же, mm -hmm. то есть офицерам с боевым опытом платят больше, а наемникам из России это, опять же, писали российские источники, там, российские сайты, Там і по нескольку тисяч доларів платять, тобто все залежить від кваліфікації чоловіка, від його как бы, ролі, яку він виконує. І це лишній раз доказує, що там не просто, як говорять, да шахтери, які вийшли захищати свой дом. Тобто там люди, які конкретно воюють за гроші і отримують день. Ну, яка буде на подальша тактика? Тобто раніше говорили, що їхня тактика це будуть диверсійні групи, та і теракти поодинокі та теракти, точніше, не поодинокі, але от теракти, там як у Харкові, як в Одесі, як в Запоріжжі, тепер ми бачимо, що вони це будуть. Да, и, с, и с такими загальномасштабными обстрелами из вешкой артиллерии? Ну, к сожалению, пока что пока Россия остается, как бы, у нее достаточно экономических рычагов, да, достаточно сил, то есть она не задавлена политически и она не задавлена экономически, у нее есть вот это орудие пытки, да, я так это и называю. То есть ДНР и ЛНР это mm -hmm. орудие пытки, это вот такие страшные раскаленные щипцы, которыми периодически Украину щипают, то есть причиняя ей боль, чтобы сделать Украину Узговорчиво. Ну, либо как утюг можно сравнить, да, которые прикладывают раскаленный утюг к животу. Поэтому, как бы пока это орудие пытки есть и есть деньги, чтобы его удерживать, чтобы его содержать, Россия будет так себя вести. Как только у нее закончатся силы, у нее не хватит сил просто этим заниматься, ну, она добровольно, как бы я думаю, отступит, откажется, если начнутся там внутренние проблемы и так далее, пока что, ну, понимаете, в чем дело? Ну, если так разобраться, вот опять же, если вот эту войну все вынести за скобки, то у России просто других инструментов нет. То есть она может действовать только силой, насилием, угрозами. Потому что на э, тех, скажем так, фронтах, где э, ну, есть какие-то правила игры, везде Россия побита. То есть Путин международная изоляция. У него его имидж уничтожен, растоптан и уже никогда нигде к нему не будет ни уважения, ни, ни какой-то симпатии. Я тут прошу, буду. Так, час від часу вриватися, ну така вже в мене робота, насправді. Тут <клес> я коли минулого разу це повідомлення показував, було лише написано, що Захарченко, ополченці не збираються штурмувати Маріуполь. Розширили це повідомлення. Вот ти так, так слідкуєш, так бачу, уважно звісно, за пабліками. Звісно, звісно, я... Ні, це не паблік, це ТАСС. Ні, це таз, навіть офіційно, це, я просто не таз, бачу, це АЦІ. Це офіційне, на самом інформаційне агентство державне. Так, да, это... і, ну, зацитуємо, що ж написали. Глава самопровозглашення Донецької Народної Республіки Олександр Захарченко заявив, що віддав приказ подавляти позиції українських військ українсь Мариуполя и подчеркнул, что сам город штурмовать не планируется. Тут цитата полководця визначного видатного. Я віддав приказ подавляти позиції українських військ, в розположений від Маріуполя. Ніхто город штурмувати не збирається. Ми не звірі як в Києві, вони ж маріупольцям прикриваються. Ну там і так далі. Зрозуміла риторика, це гопніческа, як ви як ви її назвали. Mm -hmm. І якщо ми маємо змогу, давайте ще раз, будь ласка, покажемо заяву Захарченка. Це дуже важлива річ, і цей дисонанс ми маємо зафіксувати так, то, і поширити максимально. Ми ж тільки що об этом сказав. Да, так ніхто не Нет смысла захватывать территорию. Ну есть да. смысл кошмарить. То есть они убили там 25-26 людей. Все отлично. Вот ужас достигнут сегодня. Вчера убили в Донецке, сегодня в Мариуполе. Завтра хотелось бы ошибаться, но я жду еще очередной какой-то вот серии вот этого ужаса, то есть, где-то уже, может быть, на новом месте. На на новому місці це так само зона Донецької області, Луганської області? Ну, де угодно. От вони постійно обстрілюють Дебальцево, наприклад, uh -huh. теж мирним жителям. Об этом менше говорять, тому що нет столько жертв кожен день-два човека гібніть. Дебальцево, uh -huh. Дебальцево, Дебальцоворськ. Ну так само, і якщо говорити про Луганську область, ми сьогодні повідомляли про станицю Луганське Щастя, щастя Станиця Луганського речі немає поки що точної інформації. Будемо зв'язуватися, як ми обіцяли та. Скільки є точні дані по загиблих або, можливо, по постраждалих, тому що вони не можуть туди дістатися, оскільки постійно йдуть бойові дії, і кажуть, що немає зв'язку, телефонного немає стаціонарного, не те що там мобільного стаціонарного немає зв'язку. Вони не можуть подзвонити в лікарні, щоб запитати, що там потрібно, і не можуть доставити також туди допомогу. Ну і у місії обсє є реакція, так отже. Місія ОБСЄ засуджує акт насилля у Маріуполі з боку бойовиків та вимагає найповнішого розслідування інцидента. Про це йдеться у їхній заяві, як я вже говорила. Отже, глава моніторингової місії ОБСЄ в Україні Ертугуля Лакан. Далі цитую назвав обстріли у Маріуполі безрозсудною та ганебною атакою, спрямованою на щільно заселений на пункт, жертвами якої стали жінки, діти та люди похилого віку. Я засуджую цей акт насилля, вимагає повного розслідування інциденту. заявив Валакан. Це небезпечна ситуація, не може тривати. Вогонь має бути негайно припинено. Сторони мають повернутися за стіл переговорів без зволікання та у повному обсязі виконувати мінські угоди. Ну така ота Мені цікава ваша позиція. А, а, заява тут міжнародна інституція. Пропоную нам повернутися за стіл переговорів із як ви їх називаєте гопніками, тобто з тими людьми, які сьогодні в результаті обстрілу вбили фактично до 30 місцевих мешканців, цивільних людей, які жодного відношення не мають до ведення бойових дій. Ваша громадянська позиція в цьому контексті? Чи повинні ми продовжувати переговори із бойовиками? Оп'ять же, по моєму мнению, никаких боевиков, там, Захарченко, Плотницкого, Моторолы, я не знаю, кого там еще, да, не существует. То есть есть какие-то говорящие головы, которых нам периодически показывают российское ТВ. Никаких решений они не принимают и садиться за стол, ну опять же же говорю, это садиться за стол переговоров, ну мы же не с утюгом разговариваем, которым нас прижигают, там, и не с щипцами, и не с там, я не знаю, не со сверлом каким-то, мы разговариваем с оператором этого, этого орудия пыток, да, то есть, то есть непосредственно с палачом. У нас оператор находится в Москве, то есть поэтому все эти переговоры непосредственно там с ЛНР, ДНР, это на самом деле переговоры с Москвой, в которых она напрямую, например, не может участвовать, потому что она не признает своего участия Этой войне. Но, тем не менее, понятно же, что Захарченко полностью получает инструкции оттуда. Об этом все откровенно пишут, это пишут все эти пророссийские там, обозреватели, блогеры, там, которые значит, на стороне там освещают со, с той позиции информацию. Поэтому они откровенно не скрывают, что это, да, позиция Москвы, это позиция Путина. Поэтому, ну, я думаю, что Украине придется с ними сесть за стол переговоров, потому что, ну, во-первых, ну, то, что у Москвы такие представители, ну, это не наша вина, к сожалению. То есть, да, ну, любят там маньяков, убийц, любят там уничтожать мирных граждан. Ну, что мы поделаем, да? Ну, это первый момент. Второй момент. Если мы все равно с ними не сядем и не договоримся... Uh, ну а какому-то прикращення огня. Ну завтра опять упадет град на Маріуполь, що 50 человек погибнет. Потім упаде град на Авдеевку, що погибнет і 40 человек. И І так буде до тих пор, поки ми реально все таки за так, а про говорять. Що, що вони хочуть? Якого компромісу вони вимагають від нас, власне? Ну, опять же, это сложный вопрос. Конечный конечный итог вот этих переговоров, бес, вот последняя такая цель, да, которая вот программа максимум для Путина – это чтобы Украина полностью, ну, скажем так, да, мы за единую Украину в составе России. То есть, чтобы Украина полностью отказалась от евроинтеграции опять приняла свой внеблоковый статус, который у нее был. Это повна Украина, это не стосується саме, э, от так званых ДНР, ЛНР? Да, кому они нужны, но о чем то вы говорите? Это, конечно, это mm -hmm. абсолютно, это даже мы не говорим, не воспринимаем это всерьез, уже над этим и в Москве смеются, они уже не говорят ни, ни слова Новороссия, ничего, то есть они говорят Украина, федерализация, они говорят о какой-то там изменении конституции, да, и так далее. То есть их задача вот это, ну, они называют это федерализацией, но нам понятно, что это просто задача удержать Украину на коротком поводке в своей орбите влияния. Это задача максимум. Понятно, что невозможно сейчас взять и решить на них переговорах. Поэтому они используют вот эти рычаги. То есть они при помощи вот этой войны, вот, этих, значит, вот этого терроризма, то есть запугивания да, украинского общества и украинских, украинской власти, пытаются в Украине опять же создать полностью такую атмосферу, чтобы люди просто людям вот это до конца просто сточертело, чтобы вот, да нельзя уже просто, чтобы они согласились на все. А, погодились на все, або до дестабилизации и а так может, на Третий как, Майдан, да, когда люди будет... Это тоже, это же опять же mm -hmm. то есть, через вот эти все дестабилизацию, через этот террор, опять же может быть проложена дорога и к Третьему Майдану. То есть это может mm -hmm. быть опять же какой-то запасной вариант. Но в целом именно такая задача стоит, чтобы Украина осталась в орбите влияния России. То есть mm -hmm. все это делается, я же говорю, это простейшие, ну, из примера, из области там, психологии, да, вот те же цыгане, когда ловят человека на улице, что они делают? Они сначала запугивают, да, они сначала кричат, там, на тебе порча, с глаз, там, ты умираешь, mm -hmm. все, хана, вот вынеси сейчас золото, да, и ты выживешь. Mm -hmm. да, и mm -hmm. человек, ну, многие же люди отдают золото, и потом они говорят, да чушь какая-то, как я могла там цыганке mm -hmm. на улице отдать кольца но в момент испуга, когда на тебя там налетает этот как бы табор этот, да, люди теряются, то есть они становятся мягкими, как пластилин, то есть их подавляют, изнуряют. Либо другой пример, там да, религиозный экстаз, то есть человек, когда его нужно там заставить, да, втянуть в какую-то религиозную организацию, там в секту, его же нужно закошмарить. то есть его опять-таки там пугают, то есть есть там какие-то вот эти массовые практики, когда начинают повторять бесконечно какие-то мантры, молитвы там и так далее и человек, то есть он изнуряется психика таким образом, она становится очень скажем так, такая опять же, как пластилин, то есть открыта для какого-то воздействия, для влияния. Mm -hmm. То же самое происходит здесь. То есть запугивание всех для того, чтобы людей максимально разбалансировать, закошмарить, а потом внушить им, что есть вот такой выход да, из этой ситуации. То есть отдайте золото, да, отдай украшения, вынеси сережки. Вот сейчас украинцам предлагают вынести сережки, то есть сдать Майдан, сдать все достижения, там отказаться от движения в Европу и вернуться в теплую, э, уютную, скажем так, Россиюшку, да, где все будет mm -hmm. безопасно, никакие ракеты не будут падать и так далее. То есть, вот. Ну вот на вашу думку, что выборов все-таки Украина в этой ситуации? Если выстоим. Ну если реально, вот, э, скажем так, украинцы не сломаются, сейчас не, вы, не выскочат опять волной на улице и не понесутся выносить Порошенко из э, его администрации, если не начнут там жечь Верховную Раду и кричать, что все предатели то я думаю, что вы То есть зависит лишь от украинцев, не стоит, как уже говорят, дивиться на свет. Нет, на свет, ну, опять же, а как поведет себя мир, это тоже зависит от украинцев. А как он может это повести? Ну, опять же, если украинцы будут постоянно настаивать на том, что мы жертвы военной агрессии, и давать доказательства этого, это очень важно, да, потому что из-за того, что у нас очень плохой пиар в мире, ну, как бы... Он относительно плохой, да, если сравнить, например, с пиаром там, России, да, вот у нас нет э, миллиардов долларов, которые бы выделялись на пропаганду нашего имиджа в мире. Из-за этого многие до сих пор считают искренне, что в Украине идет гражданская война. А, то есть, э, соответственно, мы не работаем, да, в этом отношении. А почему? Ну, например, вот ситуация, да, когда во Франции вот убили 12 человек, вышло несколько миллионов на улицы и сказали, что мы с этим не согласны. Украине убивают украинцев, и ну, была какая-то вот недавно попытка да, сказать, что там, мы там, солидарны с жертвами Волновахи, но это явно недостаточно. То есть когда выйдет такое количество, как на Майдан, помните, вышло там миллион человек, да, вот все выйдут и скажут, нас убивает Путин. Помогите нам, не молчите, обратите внимание, пусть весь мир да, посмотрит, что есть Украина, она является жертвой военной агрессии. И каждый день здесь гибнут люди, потому что Путин нас хочет ну, фактически подавить, завоевать, сломить. Я думаю, что игнорировать бы вот такой уже да, посыл украинского общества никто бы не смог. Ну и как бы опять же тут и работа нашей дипломатии, тут и работа всех, и работа журналистов, чтобы освещать да, эти события, потому что мы видим, насколько как бы, мы опять же проигрываем информационную войну. То есть с той стороны постоянно идут там хунта, каратели, убийцы. Тут вы уважаете, по... что нам потребуется отзеркальную диета? Я думаю, что нам нужно показать, важно показать, что, во-первых, преступления сейчас осуществляются той страной, что они не осуществляются Украиной. И в случае там, с Волноваха, в случае с Мариуполем, это очевидно, это понятно. То есть нам нужно показать на самом-то деле максимально объективно и полно, что происходит. И опять же вот эти моменты, то есть ну, я не до конца вообще понимаю, да, вот у нас же был момент, когда поймали в Украине российских солдат десантников, да, то есть потом это каким-то образом замяли их, отпустили там и все, да, то есть неправильно так было делать, то есть конечно нужно было э, поднимать всемирный как бы по этому поводу такой, скажем так, бить в колокол, да, нужно было требовать, обменять их на ту же там надежду Савченко, которая находится почему-то в Москве, да. А кому требовалось бы это колокол? Ну я считаю, что нашему правительству, нашей власти всем, mm -hmm. да, то есть, кто имел непосредственно к этому отношение. Потому что я не совсем понимаю. У нас постоянно, действительно, ловят людей с российскими паспортами, ловят людей из you России. Фиксуют парэты на батальоны тактичных групп. Действительно, да. Но дело в том, и, что и, и, ну, я бы подумал, что это ложь какая-то, да, может быть, кто-то там сочиняет. Но действительно, я же, мы же видим фотографии. Сегодня Бирюков выкладывал mm -hmm. этот российский паспорт mm -hmm. очередного человека, да. И при этом у нас, ну, как бы, ну, выложили, выложили, да, и все это как-то проходит бесследно. То есть я бы уже, не знаю, выставку какую-то организовал, что ли, музей из этих военнопленных, там, из их вещей, и предложил бы всему миру это посмотреть. То есть, ну, хотя, может быть, там и знают. То есть все-таки же идут санкции на Россию, может быть, просто быстрее нельзя. То есть, mm -hmm. может быть, просто вот это давление постепенное, да, на нее, может быть, мы сильно просто хотим, чтобы это было раз там за один Ну, день. там, мы чекаем признания ЛНР, ДНР, туристичному организации, мы, как да. нам пояснивали, это достаточно такая долгая процедура, ну, тривала процедура, скажем Долгая так. процедура, и вот сейчас только начали, опять же, действовать, я, на мой взгляд, правильно, когда признают терактами вот эти, mm -hmm. это, обстрел Волновахи теракт, обстрел троллейбусов Донецкий теракт, обстрел Мариуполя теракт. То есть я понимал, для чего это делать, для того, чтобы потом просто-напросто да, эти теракты, ну, соответственно, кто их может совершать, только террористическая mm -hmm. организация. Поэтому это правильно, я думаю, что сейчас идет в этом направлении работа. Ну, опять же, я же говорю, я поскольку не специалист, я не министр, я не могу сказать, идет ли она от на 100% или не дорабатываться. Но я вижу, что действительно, то есть, ну, как бы мы же видим, что есть плоды, да? то есть нефть обвалилась, обрушилась. И на данный момент, конечно, при такой цене на нефть России придется очень сильно ужимать расходы, очень сильно придется и столкнуться с нехваткой денег, с кризисом, то есть начнутся внутренние проблемы, ну, и другие санкции, да? и обвал национальной валюты. То есть на самом-то деле, в принципе, уже довольно серьезный удар по ней нанесен. Просто это не так быстро все происходит, как нам бы этого хотелось. Я заразумела. Дякую за разговор. Денис Казанский, блогер, который теперь мешкає в Киеве, сам он из Донецка. Можете посмотреть нашу розмову на YouTube.